여러분, 제가 몇 가지 질문하겠습니다. 여러분, 어떻게, 여러분의 지금의 생활이 어떻습니까? 기쁘십니까? И хочу задать вам вопрос, или несколько даже вопросов. Первый вопрос, как вообще у вас дела в жизни? Вы радуетесь своей жизни? Аминь. Хангельман, типа. Как Хангель радуется? 네, 기쁘고, 여기 슬프고. Тут радость, а тут печаль. 그러면 또 다시 한번 질문하겠습니다. 여러분, 주님 안에서 살고 있어서 행복하십니까? Счастливы ли вы от того, что вы живете в Господе? 아멘? 노멘? Хангельман, амен. 네, 여기도 아멘 하셨어요. 네. Только часть людей счастливы в Господе. 여러분이 주 안에서 기뻐하시고 행복하시다면 솔직히 어떠한 말씀보다도 지금 현재 주 안에서 살고 계시니까 뭐 설교가 필요가 없죠. И просто от того, что вы испытываете радость и счастье, пребывая в Боге, этого достаточно в принципе. И никакая проповедь там вам уже на сегодняшний день, наверное, не нужна. 하지만 준비해온 거니까 하겠습니다. Но так как мы эту проповедь подготовили, нужно ее будет вам пересказать. 뭐 저의 말이 아니라 이 오늘의 말씀을 통해서 하나님께서 여러분에게 어떤 말씀을 주시는지 깊이 묵상하는 시간이 됐으면 좋겠습니다. И мы искренне желаем, чтобы вы с открытыми сердцами не слова пастора воспринимали, а Слово Божье приняли в сердце, размышляли над ним всю следующую неделю. 요즘 웃음에 대한 연구가 굉장히 많죠. В последнее время увеличилось число исследований о смехе, о улыбке. 네. 웃음 치료, 웃음 건강법 그런 거 잘 알고 계시죠? И вам известны такие слова, как смехотерапия, юморинотерапия там какая-то. 네, 웃음을 예전에도 뭐 많은 목사님들과 얘기를 했는데 웃으면 이렇게 엔돌핀이 돌고 뭐가 나와가지고 몸이 건강해진다고 합니다. И пасторы, вот некоторые, они делятся уже своими познаниями в науке, что если ты вот смеешься, улыбаешься, радуешься, то у тебя количество эндорфинов увеличивается, и, в общем, ты становишься здоровее, и это хорошо, и это слава Богу. 심지어 가짜로 하하하 웃어도 몸에서 그걸 모르고 그냥 반응을 해서 그런 호르몬이 나온다고 합니다. И говорят, даже если ты фальшиво смеешься, то есть ты просто говоришь на ха-ха-ха-ха-ха, хи-хи-хи, хо-хо-хо, и из-за этого у тебя организм он просто оздоравливается, тебе 건강해집니다. 자, 여러분들 한번 해보시죠. 하하하. Давайте мы вместе попробуем. 한번 해보십시오. 네, 이것입니다. В общем, главное нам не увлечься. 미국의 브라이언 트레이시라는 사람이 있습니다. В Соединенных Штатах Америки живет Брайан Трейси, известный. 성공하는 법이라는 책을 쓰셨던 분인데요. И он написал много таких книг об успехе. 고등학교 중퇴하고 물분으로 시작해서 억만장자가 된 사람이에요. Это вообще-то человек, который не закончил даже среднюю школу и пошел просто на заработки. 한 번 강연하는데 И вот один раз он 뭐 이렇게 얘기 и его одна консультация. 얼마게요? Сколько стоит? 2억 원이라고. 200 миллионов вон, это 200 тысяч долларов. 뭐가 그렇게 대단한 사람이길래, 그죠? Это многовато для одного человека. 그만큼 사람들이 성공하고 싶은 그런 욕구가 많은 거죠. Вот насколько люди хотят быть успешными, что они приходят на его семинары и они платят такие деньжищи, чтобы послушать. 그 책에 보면 성공하는 뭐 열 몇 가지 그런 기본 법칙이 있습니다. 보통 사람들은 그걸 막 외우고 준비하고 그렇게 살려고 노력을 합니다. И вот в книгах своих он описывает некие принципы, там раскладывает по полочкам. Первый, второй, третий. Люди заучивают, запоминают и пытаются применять в своей жизни. 근데 중요한 요점은 어떤 형식보다도 사람들의 관계가 중요하다고 말하고 있습니다. Но вот важно, что в своих семинарах он делает акцент не столько на технике, сколько на отношениях с людьми. Он говорит, что это залог успеха. 근데 그 인간관계에서 가장 중요한 게 바로 웃는 거랍니다. А во взаимоотношениях с людьми самым важным является наша улыбка друг другу. 가장 그걸 확실하게 나타낼 수 있는 게 뭐 부부간이든 친구 사이든 간에 사이가 나빠지는 가장 첫 번째가 웃음이 없어집니다. И первая, наверное, реакция на
ухудшения взаимоотношений между друзьями, между там, супругами, с их лица исчезает улыбка. 우리 저기 부부들은 한번 서로 마주보시기 바랍니다. Давайте, 웃어지는지 안 жены, 웃어지는지. посмотрите друг другу в глаза. 안 웃어지는 분인데 아닙니다. Посмотрите друг на друга и если вы улыбнулись, значит не все так плохо. 고객들에게 웃음을 줄 수 있는 세일즈맨은 성공할 수 있는 가능성이 높다라고 합니다. Говорят, что продавец, который заставил покупателя улыбнуться, это успешный продавец. 사람은 이렇게 유머 감각이 있는 사람한테 호감을 느낀다고 합니다. И люди тянутся к человеку, у которого есть хорошее чувство юмора. 항상 웃고 행복한 사람에게는 가까이 가고 싶은 그러한 생각이 든다고 합니다. И вот люди подсознательно ищут человека, который вот веселый, задорный такой, они ищут общение с ним. 이 사람 맞는 거 같죠? И это правда или неправда? Правильно? 제가 말씀드릴 때 항상 웃고 있었더니 애기 엄마가 왜 이렇게 실없이 자꾸 웃냐고 저한테 뭐라고 그러더라고요. И я часто смеялся, хихикал на проповеди, и мне моя возлюбленная супруга сказала, что ты все время смеешься, похож вот 그래서 на мальчишку. 저는 하예리처럼 저도 캐릭터라고 그랬습니다. И я сказал, я вот персонаж из мультика, подобно своей дочери Хаэль. 왜 하예리는 좋아해주고 저는 미워하는지 모르겠습니다. Я не знаю, чего она, Хаэль любит, а меня ненавидит. 사실 이 자리에 서면 웃음이 잘 안 나와요. Конечно, когда ты стоишь здесь за кафедрой, тебе не совсем удается улыбнуться. 하나님의 말씀을 전하는 게 아니라 내 말이 튀어나올까봐 걱정도 되고 또 많은 사람 앞에 있으니까 긴장도 되고 И ты переживаешь, потому что тебе нужно Божье Слово передать, а не свои какие-то слова, свою мудрость. И ты ответственен, но перед людьми все-таки стоишь, говоришь ответственен, и ты как-то сдерживаешься. 근데 저는 이 자리에 서서 우리 성도 여러분을 바라보면 저절로 웃음이 나오기 시작합니다. Но когда я становлюсь за кафедру и смотрю на вас, на ваши прекрасные лица, моя улыбка, она сама собой вот растекается по моему лицу. 너무 사랑스럽기도 하고요. И это от любви вообще-то. 가끔 이렇게 돌고 계신 분들 보면 웃기기도 해서 И иногда я вижу тех, кто куняет там, как бы слушает Слово Божие, и в это время пребывает в царстве сна. Поэтому и это мне тоже весело, и я так смеюсь и улыбаюсь. 오늘 빌립보서 4장 4절을 얘기했는데 1절부터 보면은 제가 한번 읽어드리겠습니다. 그러므로 나의 С первого стиха этой главы я хочу зачитать. 그러므로 나의 사랑하고 사모하는 형제들 나의 기쁨이요 멸류관인 사랑하는 자들아 이와 같이 주 안에서 서라. Итак, братья мои возлюбленные и вожделенные, радость и венец мой, стойте так в Господе, возлюбленные. 사도 바울이 기뻐하는 이유가 나와 있습니다. 뭐라고 그랬습니까? Здесь мы видим причину радости Павла. 나의 사랑하고 사모하는 형제들, Он говорит, мои возлюбленные, вожделенные братья. 나의 기쁨이고 멸류관인 사랑하는 자들. Вы радость и венец мой, возлюбленный. 아우 박살 돋는 멘트죠. 어떻게 이렇게 사랑의 표현을 편지로 썼을까요? И вот когда читаешь такие слова, то кажется, что насколько близкие взаимоотношения, искренние такие, настоящие отношения. 지금 바울의 모습이 편지 쓰면서 어땠을까요? И вот апостол Павел, когда он писал это своей рукой, это письмо, что он переживал? 이러한 바울의 기쁨이 어디서부터 왔을까요? И откуда вообще в нем такая радость? 우리가 모두가 이러한 기쁨을 누리시길 축원합니다. Я благословляю всех вас, чтобы вы переживали ту же радость, что и апостол Павел. 또 우리 4장 4절에 주 안에서 기뻐하라고 말하는데 우리가 과연 어떻게 기뻐할 수 있습니까? И вот он говорит, радуйтесь всегда в Господе. Как же мы можем радоваться? 어떻게 기쁨을 얻을 수 있을까요? Как мы можем обрести радость? 누구나 원하기는 하는데 어떻게 이렇게 우리의 삶이 즐거운 것만 있는 게 아니라 이렇게 힘들고 슬프고 짜증나고 막 그럴까요? Почему мы не только веселимся и радуемся в этой жизни, почему так много скорби и печали? 우리의 환경 가운데 기쁜 일만 일어날 수는 없을까요? Наверное, не только радостные события происходят в нашей жизни. 저의 고민이기도 하고 우리의 모두의 고민일 것입니다. И, наверное, это относится и ко мне, и к вам. 우리가 기쁨을 누릴 수 있는 첫 번째는 바로 우리의 주변의 환경이겠죠. 내 삶이겠죠. И вот мы можем обрести радость от нашего окружения, от того, что нас окружает.
이 세상에 살면서 우리가 주변의 환경을 완전히 무시할 수는 없습니다. Живя в этом мире, мы не можем проигнорировать окружающий мир. 우리로 눈으로 보는 것들, То, что мы видим, 우리가 경험하는 것들, то, что мы 이 переживаем, 모든 것들이 우리의 즐거움과 연관이 있습니다. испытываем на своем личном опыте, все это может принести нам либо грусть, либо радость. 날씨가 좋으면 기분이 좋고 날씨가 흐리면 기분이 나빠집니다. Когда погода хорошая, у нас хорошее настроение, погода ухудшается, настроение тоже. 또 우리가 건강하면 기분이 좋고 몸이 아프면 당연히 기분이 안 좋아지죠. И когда мы здоровы, то тогда и нам радостно, но когда болеем, печалька посещает нас. 이러한 우리의 세상 속에서의 삶 가운데서 역시 기쁨은 필요합니다. И живя в этом мире, мы должны быть радостны. 하지만 이러한 기쁨은 잠깐 있다가 없어지는 것입니다. И вот радость, которую нам приносят внешние обстоятельства, она временна. 마치 지는 해와 같아서 우리가 살아가면 살아갈수록 점점 더 그런 기쁨을 누리기가 힘들어지죠. И вот похоже на солнце, когда оно заходит уже за горизонт, наша жизнь с течением времени, в ней появляется, наверное, не так много поводов для радости. 여러분들 알다시피 그러면 어떻게 해야 우리의 삶 가운데 기쁨이 충만하겠습니까? Но как же нам обрести такую радость, которая бы не зависела от внешних обстоятельств? 환경에서 오는 기쁨이 아니라 내 스스로가 기뻐야지 기쁨이 계속 지속될 수 있는 것이죠. И она должна быть, источник этой радости, он должен быть не во внешних обстоятельствах, а и в моем сердце. 그 중에서 오늘 주님이 주시는 기쁨에 대해서 여러분들 깊이 한번 생각하길 원합니다. И поэтому мы размышляем с вами сегодня о радости, которую дает нам Господь. 예수님께서 잃은 양의 비유를 들어서 말씀하신 걸 기억하시죠? Вы помните, что Господь говорил о потерянной овце? 저는 그 말씀을 묵상하면서 처음에는 양 한 마리가 얼마나 할까 그 생각이 먼저 들었어요. И когда я первый раз прочитал эту историю, я подумал, ничего себе, дорогая одна овечка, что за ней бегал пастух по всем горам долам. 어린 양 한 마리가 뭐가 그렇게 중요하길래 얼마나 하길래 그 99마리를 다 놔두고 한 마리를 찾으러 다니셨을까? Сколько же она стоит, что он 99 оставил, и за этой одной маленькой овечкой искал ее, бегал, гонялся. 더 황당한 사건이 있는데 찾아온 다음에 동네 사람을 불러서 잔치를 했어요. И еще более шокирующим для меня было то, что он нашел эту овечку, потом пришел, позвал своих друзей и начал веселье, пир устроил. 그러면 인간적인 계산으로 보면 엄청 손해잖아요. 양값도 별로 안 되는 데다가 잔치 비용이 얼마나 들겠어요, 그죠? Вот если по мирским, человеческим меркам посмотреть, то никак же ты не сопоставишь это, потому что он нашел эту маленькую овечку, а тут пригласил кучу друзей и устроил пир на весь мир. 근데 예수님이 말씀하시는 관점은 바로 기쁨이었던 것입니다. Но фокус Иисуса Христа, акцент его был на слове радость. 기쁨이 어떠한 값어치보다 더 크다라는 것입니다. И он говорил о том, что такая радость, она дороже, чем те вещи, которые есть в этом мире. 그러니까 돈이 많이 들고 잔치가 들더라도 그 양 한 마리를 찾아오는 그 기쁨이 더 크기 때문에 그것을 찾아와야 된다라는 것입니다. И вот так как радость от находки этой овцы дороже, чем этот пир, нужно было идти и искать ее, и когда он нашел, он возрадовался, эта радость, она была превыше всего. 내가 너희에게 이르노니 이와 같이 죄인 하나가 회개하면 하늘에서는 회개할 것이 없는 의 99을 인하여 기뻐하는 것보다 더하리라 하시니라 라고 말씀하십니다. Он сказал, сказываю вам, что так на небесах более радости будет об одном грешнике кающемся, нежели о 99 праведниках, не имеющих нужды в покаянии. 한국에 한국전쟁이 있은 후에 한 30년 후에 이산가족 찾기라는 프로그램을 한 적이 있습니다. 어른들은 다 기억하시죠? Через 30 лет после окончания Корейской войны в Корее сделали такую программу «Найти своего родственника». 전쟁으로 흩어졌던 사람들이 방송을 통해서 만나는 거예요. И люди, которых разделила война, они благодаря телевидению, благодаря объявлениям, делавшимся на телевидении, они смогли найти своих родственников.
원래 90분 동안 제작된, 계획된 프로그램이었습니다. Это была программа на 90 минут, всего лишь на 90 минут. 근데 얼마 동안 했는지 알아요? 138일 동안 453시간 45분이라는 긴 시간 동안 방송을 했습니다. И на протяжении 138 дней проходила эта передача, и 453 часа 45 минут длилась эта передача. 최장 시간 생방송으로 지금 현재 유네스코 등록 후보에 올라 있습니다. И эта передача, цикл этих передач, он был занесен в ЮНЕСКО для того, чтобы сохранить этот... 총 5만 3천 명이 방송에 나왔고요. И сначала... 5만 3천 명이 방송에 나왔어요. И 53 тысячи человек участвовали в этой передаче. 30년 만에 가족을 찾은 횟수가 10,000건이 넘습니다. И больше 10 тысяч человек обрели своих родственников, снова нашли своих родственников. 저도 봤었는데요. 사진 하나, 어렸을 때 사진 같은 거 하나 들고 나와서 이 사람 찾습니다 하고 방송에 나오고 찾으다 보면 막 푸죽해하고 울고 그랬던 장면들이 너무 생생합니다. И я вот до сих пор помню, как люди там сидели в зале, и они говорили там ведущему, что показывая фотографию детскую, они говорили: я ищу своего брата, я ищу свою сестру. И когда они встречались друг с другом, они обнимались. В общем, передача «Жди меня» и все, что с ней связано. 저는 어려서 어머니가 왜 이렇게 TV 보시면서 이렇게 청승을 떨고 계시나 몰랐었어요. И когда я был маленький, мама смотрела эту передачу, я не понимал, чего она так ее каждый день включает, смотрит, почему она так вот переживает за всех этих людей. 근데 그 잃었던 가족 하나, 그 남이 만나는 그 성공하는 장면조차도 감동스럽고 벅찼던 것이었죠. И вот я понял потом, что для нее увидеть, как две разорванные кровинки, да, когда они соединяются, родные души соединяются друг с другом, что это было таким вот волнительным моментом, и она вот так это переживала. 누가복음 19장 24절에 말씀이 있습니다. 이 내 아들은 죽었다가 다시 살아났으며 내가 잃었다가 다시 얻었노라 하니 저희가 즐거워하더라. Ибо этот сын мой был мертв и ожил, пропадал и нашелся, и начали веселиться. 예전에 저는 교회 다니면서 새신자가 등록하면 열렬하게 박수 쳐주고 환영해주고 막 이렇게 영웅처럼 이렇게 막 반가워해줬어요. Раньше, когда в церкви появлялся новообращенный и объявлялось об этом с кафедры, то этого человека поднимали и ему аплодировали как главному герою какого-то кинофильма. 심지어는 그분이 오기 전에 그분을 다 알고 있는 경우도 있었어요. И было такое, что даже до того, как он туда приходил, в эту церковь, люди уже его знали, многие его знали. 그게 어떻게 가능할까요? Как это было возможно? 서로 기도 제목을 내면서 우리 앞집에 있는 사람이 예수 믿었으면 좋겠습니다. 같이 기도해 주세요. 그래서 온 교인들이 같이 기도했던 거예요. И люди многие молились за него, потому что делились теми просьбами, говорили: вот у нас есть такой родственник, пожалуйста, 그렇게 помолитесь за него. 오랫동안 기도했다가 그 사람이 나오니 얼마나 기뻤겠어요. И представьте себе, они долго за него молились, за его спасение, и вдруг он приходит в церковь, обрел мир с Богом. 바로 이 말씀이 이루어지는 순간이었어요. И это было исполнение тех слов, которые мы только что прочитали. 한 사람이 주님께 돌아오니까 온 사람들이 기뻐하는 그 모습이었어요. Один человек обратился к Богу, и вся церковь возрадовалась. 근데 어느 순간부터 한국 교회는 물론이요, 많은 교회들이 새신자가 와도 누군지도 모르고 관심도 없고 그래 점점 그렇게 되는 것 같아서 마음이 좀 아픕니다. И мне вот в последнее время, наблюдая за церковью в Корее, я вижу, что люди перестали интересоваться даже вот новообращенными, спасенными. Пришел в церковь, ну и пришел, никто тебя не знает, никто тебя не приветствует. 심지어 TV에서 다른 사람들이 가족을 만나는 거 가지고도 감동의 눈물을 흘리는데 죽었다가 다시 살아난 우리의 가족들을 보는데도 아무런 감동이 없다라면 우리에게 문제가 있는 거 아니겠습니까? И когда мы видим, как по телевизору там два человека после долгой разлуки они встречаются, это нас трогает, затрагивает за живое. Но если пришел человек, которого Господь оживил, он стал нашей семьей духовной, и мы ничего не чувствуем по отношению к этому человеку, то не говорит ли это о том, что у нас есть проблемы?
먼저 우리가 강팍해졌는지 우리 마음이 강팍한지 돌아보시고 또 올해가 가기 전에 우리가 생각하는 어떤 사람들을 놓고 기도하는 그러한 계획을 세웠으면 좋겠습니다. И нам необходимо посмотреть свое сердце, не очерствело ли оно, и также вспомнить о том человеке, о котором мы молились, перестали молиться, и нам нужно возобновить эти молитвы, чтобы этот человек до конца этого года пришел в церковь, обрел мир с Богом. 두 번째로 예수님이 주시는 기쁨은 물질을 초월한 기쁨입니다. Вторая радость, которую дает Господь, она, характеристика этой радости, она превосходит материальные ценности. 현대인에게서 가장 중요하다고 뽑는다면 돈이겠죠. Для современного человека самым необходимым средством существования являются деньги. 당연하겠지만 그것을 목적으로 둔다면 그 목적이 사라지는 순간 우리는 허무해지고 허탈해지고 힘들어질 수밖에 없습니다. Это естественно, это нормально, но если деньги становятся для человека целью, и вдруг эта цель теряется, вот она исчезает, у человека пропадают деньги, то он утрачивает мир, теряет радость, он находится в глубоком отчаянии. 하지만 주님이 중심이 되신다면 그 물질로 더 많은 기쁨을 누릴 수 있고 없더라도 행복한 삶을 살 수 있습니다. Но если Господь является нашей целью, если Господь на троне нашего сердца, то есть деньги или нет денег, мы будем пребывать в радости, которую дает Господь, потому что Он является нашей 세 번째는 용서받는 기쁨입니다. Также радость прощения есть. 위대한 수학자이고 천문학자였던 코페르니쿠스라는 사람이 있습니다. Вы знаете все Николая Коперника, известного ученого в свое время. 그가 유언을 남겨서 그의 묘지에 이런 글씨가 써 있습니다. И он оставил завещание, на его могиле написаны такие слова. 나는 바울이 가진 특권을 원하지 않는다. Я не хочу привилегий Павла. 나는 베드로에게 주신 능력도 구하지 않는다. Я не прошу силы Петра. 나는 다만 십자가에서 강도에게 주신 용서를 구한다. Я только об одном прошу, о прощении, которое Господь дал разбойнику, распятому на кресте. 우리가 인간으로서 가장 누릴 수 있는 큰 기쁨 중에 하나는 바로 용서받는 기쁨입니다. Одна из самых огромных радостей нашей жизни – это радость прощения. 저는 우리 청년들을 가르칠 때 이런 말을 자주 합니다. И когда я преподаю нашим молодым ребятам, я говорю часто такое. 인생을 마감할 때 내가 남들보다 더 많이 웃었다면 지위 여하에 상관없이 재산 여하에 상관없이 너희는 성공한 사람이다라고 말합니다. Я сказал, если ты в конце своей жизни так вот оглянешься на прожитые годы и скажешь, я улыбался или там радовался своей жизни больше, чем кто-то там другой, то значит ты жизнь прожил не зря. 요한복음 19장 11절에 이런 말씀이 있습니다. 내가 이것을 너희에게 이루면 내 기쁨이 너희 안에 있어 너희 기쁨을 충만하게 하려 함이라. В Иоанна 15:11 написано: «Сие сказал я вам, да радость моя в вас пребудет, и радость ваша будет совершенна». 뭐 기뻐하라라는 말씀 같은데 자세히 뜯어보면 조금 생각할 수 있는 여지가 있습니다. И вот сказано нам радуйтесь, но мы должны кое о чем задуматься. 예수님 때문에 기쁜 게 아니라 예수님이 내 안에서 기쁨이 되어서 우리를 기쁘게 한다라고 말씀하고 있습니다. Нам говорится о том, что 그렇죠? не просто ради Иисуса, не об Иисусе, а сам Господь Иисус становится радостью в нашем сердце. Он радуется, и это радует наше сердце. 그래서 기쁨이 어떻게 예수님이 이렇게 기쁨이 돼서 나한테 기쁨이 되어서 올까 생각을 했습니다. Я задумался, как же Иисус может стать моей радостью. 어떻게 해서 올까요? Как это возможно вообще? 제가 그래서 요한복음 15장 처음부터 다시 한번 읽어봤어요. Я начал читать Евангелие от Иоанна 15 главу и сначала. 여러분 잘 아시는 포도나무와 가지의 비유입니다. И Иисус говорит там о лозе и от ветвях. 하나님께서는 농부가 되시고 예수님께서 포도나무가 되십니다. И Отец виноградарь, и Иисус это лоза. 포도나무에 달려있는 가지들을 열매를 맺는데 열매를 잘 맺지 않는 가지들은 잘라내고 열매 맺는 가지들은 더 풍성하게 열매 맺습니다. И вот есть ветки, которые приносят плоды, есть ветви, которые не приносят плода, и те, которые не приносят плода, их отрезают и бросают в огонь. 그리고 제자들에게 말씀, 너희는 내 가지니까 나한테 붙어있기만 해라. 내가 열매 맺게 해줄게. И Господь Иисус говорит: вы ветви, а я лоза. Если вы будете привиты на этой лозе, то я буду давать вам эти живительные соки, благодаря которым вы принесете плод. 예수님의 나무 가지에 붙어있으면 열매를 맺어야지 정상인 것입니다. Если мы находимся на этой лозе,
в Иисусе Христе, то естественным нашим плодом будет вот этот виноград. 그러면 바로 저 말씀이 이해하겠죠. 기쁨이 되시는 예수님께 붙어 있으면 기쁨이 우리에게 열매로 맺어져야 И 된다. представьте себе, если мы прикреплены к источнику радости, то этот источник радости будет наше сердце радостью наполнять. От него радость исходит, от него мы можем обретать эту радость. 내가 혹시 기쁨이 없다면 지금 우리의 일주일을 한번 돌아보시고 Если сейчас у меня нет радости, нужно оглянуться на прожитую неделю, 그리고 한 달을 한번 돌아보십시오. 우리의 삶이 어땠는지. на прошлый месяц посмотреть на свою жизнь. 혹시나 내가 예수님께 붙어 있지 않아서 이러한 기쁨을 누리지 못했었는지. Может быть, причина моей вот, отсутствия радости у меня заключается в том, что я не стремился быть прикрепленным к Иисусу Христу, не стремился быть во Христе. 저는 우리 학생들, 청년들을 보면 너무 이쁘고 너무 잘생겨서 항상 이쁘다 잘생겼다 그럽니다. Я вот смотрю на нашу молодежь, наших подростков, и они настолько прекрасные, что я всегда об этом говорю. Вы, в общем, красивые, вы прекрасны. 심지어 어떤 애 사진까지 보여주면서 얘는 어때요? 그래서 얘도 이쁘네 그랬더니 무슨 눈이 왜 이렇게 낮아요? 라고 말을 합니다. И, например, мне показывают там фотографию одного там какого-то человека и говорят, а он как вам, пастор, он красивый или нет? Я говорю, ой, и он красивый. Они говорят, ну, пастор, что у вас за зрение? Посмотрите на него. 근데 한번 생각해 보십시오. 저는 눈을 뜨고 사람 바라볼 때 모두가 천사로 보인다면 И вот представьте себе, если у меня такой вот взгляд, скажем, на всех людей, любящий взгляд, то на кого бы я ни посмотрел, этот человек будет для меня прекрасным. 어떤 사람들은 눈을 뜨면 눈이 너무 높아갖고 다 못생겨 보이고 온 세상이 어글리하게 보인다면 Некоторые люди, они настолько как бы хорошо видят и все хорошо различают, что для них все некрасивые, кроме отражения в зеркале. 둘 중에 누가 더 행복할까요? 그죠? И вот кто 착각 속에 살더라도 более сейчас счастливым из этих двух людей? Тот, у кого как бы зрение может быть притуплено, но он всех красивыми видит, или тот, кто не такой? 기쁨, 행복은 주변이 변화돼서 오는 것이 아니라 내가 변화되어야만 오는 것입니다. Радость и счастье приходят к нам не от внешних обстоятельств, а из нашего сердца, от Господа Иисуса Христа. 우리 연합교회 모든 성도님들이 웃었으면 좋겠고 기뻐했으면 좋겠고 예배 가운데서 행복했으면 좋겠습니다. И я хотел бы, чтобы все мы с вами, братья и сестры Церкви Возрождения, чтобы мы были радостными, чтобы мы пребывали в веселье Господне. 막 새로 오신 분이 있으면 막 일어서서 박수 쳐주고 환영해주고 기뻐해줬으면 И 좋겠어요. когда приходит новый человек, чтобы мы вот так радостно его приветствовали, возрадовались Богу, о Боге, о том, что Он привел этого человека. 마음속에 전도하고 싶은 사람이 있으면 혼자 생각하지 말고 온 교인들한테 알려서 같이 기도했으면 좋겠습니다. И если у вас есть человек, которому вы хотите свидетельствовать, то можете всем людям в церкви рассказать и попросить, помолитесь за этого человека, пусть он придет к Богу. 만나는 모든 사람들이 이뻐 보이고 부르는 찬송과 말씀이 꿀같이 달아지고 우리의 삶이 이런 행복한 삶이 됐으면 좋겠습니다. И пусть наше с вами поклонение, наше Слово Божье, пусть оно будет как молоко и мед в нашей жизни, чтобы оно тепло переполняло наше сердце, чтобы оно приносило радость. 이 모든 것이 주님 한 분 때문이기 때문에 우리가 주님을 찬양하며 감사하며 예배드리며 나아가는 것인 줄 믿습니다. Я уверен, что это все это счастье, вся эта радость, они могут прийти в нашу жизнь только по одной причине, благодаря Господу Иисусу Христу. И это причина для того, чтобы славить Его, величать Его. 다 같이 지금 눈을 감고 И давайте мы закроем свои глаза. 우리 자신 한번 돌아보도록